Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. День дни отрыгает глагол, и ночь ночи возвещает разум. Ни суть речи, ни же словеса, их же не слышится гласи их. Во всю землю изыди вещание их, и в конце вселенной глаголы их. В солнце положи селение свое, и то, яко жених, исходя от чертога своего, возрадуется, яко исполин тещи путь. От края небесе исход его, и встретение его до края небесе, и несть, и же укрыться теплоты его. Закон Господень непорочен, обращает души, свидетельство Господне верно, умудряющее младенцы, оправдание Господне право, веселящее сердце, заповедь Господня светла, просвещающая очи, страх Господень чист, пребывая век века, судьбы Господни истины, оправданные вкупе, вожделенный паче златой камени честно много, и слаша паче меда и сота. Ибо раб Твой хранит я, внегда сохраните я воздаяние много, грехопадение, кто разумеет, от тайных моих очисти мя, и от чуждих пощади раба Твоего. Аще не обладают мною, тогда непорочен буду, и очищуся от греха велика, и будут во благоволении словеса уст моих, и поучение сердца моего пред Тобою выну, Господи, помощниче мой и избавителю мой».